на ставке. На ставке за Стахановской Дубравой, где голубое озеро брег песчаный моет, Дима смотрел пристально на отражение в ожидании ее возлюбленной своей. Полуденное солнце припекало главы золотым жгучим маслом из томного зноя. Тишину прервало внезапное появление девчонки, сияющей ярче, чем сотни лучей. Ее звали Карина, имя, карающее любовью, благоухает приятным позитивом, заряжая. Она как ночное, но дневное наваждение. И парочка присела на ошпаренный песок. Вот они одни под солнцем, как под луною. Первый шаг действия друг от друга ожидая. Только вода озера давала их отражение. И вдруг голос Карины влетел Диме в песок. Закрой глаза, я подарю тебе некую сладость. Не будь робким, дорогой, я не кусаюсь. Верь мне, я хочу сделать тебя счастливым. И подарила она самый сладкий поцелуй. В сердце барабанили сразу испуг и радость. Как же так? Думал он, внутри заикаясь. Впервые я чувствую себя подругой любимой. Почую страсть в виде мощных струн. Застучало сердце очередью из пулемета. Запорхала стая бабочек где-то в брюхе. На ставке за Стахановской Дубравой со стрелой в сердце Дима в нее влюблен. Снова поцелуй со вкусом липового меда. Ее страсть, опьяняющая, словно медовуха. Полуденное солнце припекало главы. Никогда не был таким счастливым он. Пойдем со мной. Я знаю тихое местечко, где нам действительно никто не помешает. Где дубы в лесу прикрывать объятия. Карина пропищала, и оба пошли в глушь. Дима пошел уверенно, не боясь осечки. Любовь к Карине туда его толкает. Ее красота, ее аромат, ее глаза, приятия. Ее самый сокровенный, самый яркий луч. Тишина и окружение дубовых стволов и веток. А парочку совсем не видно за дубовой стеною. Что мешает дать толчок, чтобы повториться поцелую, самому страстному сплетению губ? Все повторилось, как на песке желтого брега. Он вцепился в медовые губы своей пеленою. Пеленою страстной жадности из белого ситца, играющего самый хаотичный любовный пилюль. Через сбитое, как будильник, и часы дыхания, через удивление от всего происходящего, робкий голос вырывался медленно и тихо. «Карина, я люблю тебя!» Сбилось у Карины частое воздухонапирание от ярких слов ее друга Димы рядом сидящего. Поняв его слова, она ответила ему лихо. Я тоже люблю тебя, Дима, ты любовь моя. Дело двигалось к вечеру, глуши дубравы. И вдруг Карину пробивала грусть и слезы. Вдруг Карина от вопроса горько плачет. Что будет дальше? Как нам тогда быть? Дима вдруг ответил несколько гнусаво. Не плачь, ты будешь в моих снах и грезах. Мы будем всегда вместе, рядом и никак иначе. Мы до смерти будем друг друга любить. Через того Стахановской Дубравой, где оранжевое озеро брег песчаный моет. Влюбленная пара по мокрому песку шагая, собралась идти поскорее к себе домой. Оранжевое солнце припекало главой, золотым жгучим маслом из томного зноя. Теперь Дима ее больше любит и знает, что желает и будет жить с ней одной судьбой. Все.